Общая. Да, давайте давайте, давайте обратим внимание на ситуацию в школах и паспортных средствах. Выскажите. Дополнение есть у нас. Уважаемые представители, есть еще предложение по... Дополнение. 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 Уважаемые коллеги. Здравствуйте. Голова Ашина. Горздравго случило по поводу бредно-перемещенных особ 70 000. тысяч. Абсолютно ясно, что городской бюджет не тянет этих людей. Не тянет этих людей их нету, их нету даже в бюджете на 2016 год, они не заложены. У нас две воинские, три воинские части. Мы должны выйти с предложения. На следующий, следующий бюджет, сейчас бюджет на 2017 год, правильно я понимаю? Уже мы думаем об этом, мы его уже формируем. Мы это должны учесть. Но до того, в область обратиться на субвенции, обратиться до Верховной Рады для того, чтобы вот эти люди, которые в городе у нас появились, они не остались, потому что сейчас получается, мы тот бюджет, который мы рассчитывали на краматорчан, да, мы потихонечку поделили. тебе чуть-чуть, тебе чуть-чуть, тебе чуть-чуть. И вы же дополнительные приехали. Ставки да. Дополнительные ставки в городе это тоже на последнем изволгуне, насколько я помню, принимали решение там 40 ставок. Нет, это... Бюджет это 70 тысяч. Вот он сейчас я не знаю, какое количество их там и какое. Мы не должны знать. Мы тоже их обслуживаем, и стоматология их обслуживает. Мы как волонтеры вол... будем. Нет, нет, коллеги, мы как волонтеры будем однозначно а поддерживать. Кому? Но мы должны как-то вот процедурно понять.

50% дохода на <связанное> на В нашем случае, в 16 году, мы получили значительно вошли суммы на вот этих вот руки. Так что, вошли. еще вы раз, вы раз. Мы этот вопрос рабочий Еще мы этот вопрос. Официальный сайт уростика иммунальности не имеет Озвучены и Хорошо. выносятся на рассмотрение выконавшего органа. Выконодатель должен их рассмотреть и уходить лично. Процедурно мы ведем протокол. Для того чтобы мы понимали, какое мнение у громады по тому или иному вопросу, который здесь сидит, очень логично, если мы проголосуем. Да. И поддержим, поддержим выводы рабочей группы и мое, наверное, скромное предложение по поводу перемещенных астип и военных. Германы. Нет, я предлагаю список. А, а что, а о чем? Можно покупать? еще один там а можно, можно, конечно. Список. Список, есть зашли. Валерий Павловна? Да. 30 секунд буквально. 30 секунд. У меня только один вопрос, очень короткий. Почему никто из руководства города не присутствует на этом очень важном событии? ни мэра, ни заступника мэра, никого нет. А зачем он 5 Вы просили 5 почему? Важно. Ну, задайте, надо задать вопрос, почему такой важный, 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 важный наиважнейший вопрос может быть впервые, почему никого нет из руководства? Ему не важно то, что происходит. Это, да, наверное, вопрос не Нет, ну подождите, мы же там мы же там протоколируем и рекомендации пишем. И протоколы пишем. Почему? Ну давайте вместе сформулируем. Почему никто из руководства этого города, первые руководители этого города не присутствовали на таком важном, наиважнейшем событии, которое касается здоровья громады? Почему никого нет? Попробуй. Нет, это вы, это вы Поляков, там будете басне Крылово. Вас не Семенович. Да, Семенович, я вас Поляков назвал. О, спасибо, я так вопрос не задавал, как вы сейчас его ага, пытаетесь подать. Я говорю, почему нет? Их? А рекомендации, чтобы они в следующий раз были, я за сегодня говорю, почему их нет? Кому вы спрашиваете? Поляков рекомендовал пятый момент. пятого. Я все, я закончил. Он настаивал. Я отвечаю на вопрос. нигде положение положения про консультации с громадкостью не предусмотрено. У нас проводит громадский слух, понятно? Баконат черный, вот он сидит. Это второй вопрос. Почему ну, это нет? Так смотрите, задайте вопросы. <соцентрический> им не важно, но давайте мы их спросим. Или в отпусках почему-то общаться? Да. Почему не в декабре и в отпусках? А что отпуск? У кого-то да. есть предложение. Можно спросить? у вас предложение? Есть